и остатки Ильича. Ча-ча-ча. Вернее, один постамент. Да-да-да, а то советская власть дала нам. Не загрызть, так под, хоть понадкусывать. Чего говорил? Вечно живой, живее всех живых. Памятник, видите ли, ему воздвигли, рукотворный. Интересно, как ему соседствовалось с этой красоткой. А то не буди лихо, пока оно тихо. Тоже мне возомнил себя Богом. Мы пойдем другим путем. Не, я согласен. Памятники сносить некрасиво. Но этот нужно было снести точно. Уж чересчур много крови было пролито. Для того, чтобы красоваться в центре столицы, в центре Киева. Побачимось.